Яку читає зараз, моя дитина, она не может відірватися. Прошу, Дмитро Павлоченко. Слава Украине. Друзья, э, произошел Майдан. Произошел Майдан. Революция честь. Сегодня я вместе с вами живой свидетель того, что когда мы вместе навалимся на какую-то проблему, то мы ее можем решить. Все вы знаете, что Библии начинается с слов. И было слово. То есть я хочу сказать, что побудило меня написать эту книгу, которая называется Цена свободы, то, что словом мы можем уничтожить всю эту нечисть. Именно в книге, на примере резонансного дела, я изложил те факты, ту суть, как можно навести порядок в этой стране. От, от себя же я хочу добавить, что мы сегодня решили сделать презентацию этой книги именно на ВИЧе с целью того, что у нас не хотелось средств издать на э, украинском языке. Но я считаю, и мы все считаем, что это необходимо сделать. И мы собираем сейчас средства, чтобы издать второе издательство было на украинском языке. Мы планировали и на украинском, и на русском, но среди нас, вы сами понимаете, у нас очень много русскоговорящих людей. Друзья, я, я сгоден тому, давайте, давайте. Но я вам хочу сказать еще одну такую вещь. Я выступал перед, перед дипломатами Европейского Союза. Они сказали такую интересную вещь, что. Европа про Украину практически ничего не знает. Именно эта книга будет мостом для того, чтобы европейцы узнали, что на самом деле происходит, что на самом деле происходит в Украине. Чтобы вы понимали, кулак, который был 50 лет назад. Друзья, друзья, а что там произошло? Янукович. Друзья, подойдите. Какая провокация? Да? Я сейчас выступлю. Же пришел удар. Да, я выступлю. Дай Дайте ему не Дайте ему.

дружно его вывели. Не выпускайте его, он зимку Все, друзья, я заканчиваю, мы продолжаем речь. Друзья, эта книга также необходима европейцам, чтобы они поняли, что на самом деле происходит в Украине. Поэтому я вас всех благодарю и прошу подключиться и помочь издать нам на украинском и потом На всіх європейських язиках книгу. хочу а вам слава сказати, дя, да. йому не слава Україні. Не Дмитро тут буде знизу своїми та він розбив коліно з ним пообщатися. Дуже прошу агресивні настрої.